Хай, с вами ютубер, и сегодня мы будем играть в игрушку под названием Майнкрафт версии 0.13.1. Наши механизмы, наша третья серия. Сегодня мой механизм будет состоять на том, как же сделать механический камин. Механический камин предназначен для построения механических домов, там все такого, вот как видим, он мне за спиной. Давайте сейчас я покажу, как он действует. Он действует очень просто, и построить его очень легко. Видим две кнопочки, раздатчики стоят, адский камень. Нажимаем на кнопочку, загорается. Нажимаем на кнопочку, течет вода, нажимаем еще раз, вода убирается. Я вам говорю, механизм очень простой, делается он очень легко. Давайте же я покажу, как же его построить. Для этого нам понадобится поставить 2 блока адских камня, потом поставить вот так вот, обвести окантовочку. Потом сейчас скажу, сколько блоков вверх, 4 блока вверх, 2, так, еще 1 блок вверх. Так, дальше внизу ставим раздатчики. Только, ребята, смотрите, не перепутайте раздатчики с выбрасывателями. Вот, все, мы поставили. Дальше нам нужен заборчик. Ставим его вот так, вот так. Блин, уже ночь, ребятки. Но мы ничего успеем сделать. Будет так, сейчас тогда сразу не факела у нас есть. Поставим сразу факелов, осветим наш механизм. Он будет освещенный наш механизм. Так, дальше что придется делать? Дальше нам нужно поставить здесь вот так вот, потом вот так вот. И здесь вот так вот провести. Поставить кнопочку. Закинуть туда зажигалочки наши. Сначала раз зажигалочку и вторую закинуть. Я вам реально говорю, механизм очень простой в реале. И его можно сделать очень быстро. Так, дальше что нам нужно делать? Дальше нам нужно вставить так лесенку. Нет, не так, конечно. Да, так. Нет, стопэ, что-то здесь не так. А вот, я здесь просто не так блок поставил. Вот. Ставим так, вот, потом поднимаемся, короче, это. Ставим эти, дальше нам, сейчас закрою, подождите, тут. Дальше мы должны на шипе ставить это. Блин, ой-ой-ой, ребятки, что-то здесь не так. Все, вот здесь 2 лишних. Да, 2 лишних. Вот. Дальше что нужно делать? Дальше берем 2 ведерка воды, ставим в один этот раздатчик, второй тоже раздатчик, ставим воду, ставим кнопочку. И все, вуаля, наш механизм готов, он готов к действию. Давайте же проверим, как же он работает. Как мы видим, наш камин зажигается, дальше камин включается, нажимаем еще раз, камин выключается. В общем, реально механизм очень легкий, его если вы хотите построить дом, вы можете его использовать там на постройку механического дома. В общем, реально механизм очень легкий, его очень быстро можно построить. Как мы видим, я его очень быстро построил, потому что я на него забил голову, потому что я не знал, как его делать, но потом до меня дошло, что можно сделать так, то что поставить сначала окантовку, и потом на 4 блока поднять, и дальше уже с стоунхемами разобрался. Ну, в общем, реально механизм очень крутой. Его можно использовать для механических домов. Ладно, я буду заканчивать. В общем, всем спасибо за просмотр, ставим лайки, подписывайтесь на канал, зовите друзей, пусть они тоже поставят лайки. Ну а с вами был ютубер. Всем удачи, всем пока. Пока-пока.